Здравствуйте! Сегодня 2 июня, на море шторм. Мы на пляже Анапы. Классный, да? Шторм нет? Тягуна нет, сам главный, нет? Тягун! Ну, сейчас я сплаваю, вам скажу. Ну что, да, не получится. Написано, купание запрещено. Видишь? А вот эти знают, спасатели, они знают. Вот в оранжевых штанах. Сейчас у них спросим. Ой, какая красота. Море шикарное. Бирюзовое, красивое. Нельзя купаться? Давайте я в море зайти, сейчас не дают. Да, все. Раннее утро, на пляже еще никого. Лежаки готовы, зонтики готовы. Людей нет еще пока. Красотища. Ох, как море разливается сильно сегодня. Я вчера из море не поехал, путался, Ох, волна какая. Здравствуйте, мы на берегу Черного моря. А это пляж санатория Эллада. Тоже никого. Дельфинов, наверное, сегодня не будет из-за шторма. Сейчас мы на пляже санатория Владимирцев. Море никого. Все дельфины уплыли далеко-далеко, чтобы штормом не побило.
21. Но купаться запрещено. Вода теплая. Купаться нельзя из-за шторма. Люди купаются, кто-то полез в шторм купаться. Хоть и купание сегодня запрещено, но кто-то лезет, купается. Какое дерево выкинуло на пляж шторма. Зацепило. Громад. Санатория Кристалл. Вот и солнышко выглянуло уже. Просветление на море. Погода улучшается. Очень хорошо. Все, покидаем пляж. И все, поехали. Мы в районе дельфинария Анапского. Вот тут людей. Какие тут розы растут. Шикарно. Новую кафешку открыли. Скоро тут будут все кушать. Автобус подошел 114. Ой, какие красивые розы тут. Вообще шикарно.
Едем по велосипедной дорожке. Очень все красиво. Крымские сосны, можжевельники. Все хвоей пахнет после дождя. Вообще шикарный запах. Розы цветут. Лаванда уже зацветает. Понемножку сиреневыми цветочками. Все аккуратненько. Рядом пешеходная дорожка. А мы на дорожке едем. То на самокатах, то на великах. Розы цветут вдоль дороги. Вот они красивые. Какие шикарные. О, какая туя красивая, золотая. Кончики золотые, а сама зеленая. Впереди парк джунглей. Уже подъезжаем. Здесь велопрокат. Самокаты на прокат можно взять. И кататься. Пожалуйста. Так, через дорогу. Парк джунглей. Ох, колесо обозрения какое большое. Няшки. На колесе 300 рублей прокатиться. Один круг. Поеду на карусель. Короче, раз просто пиздец, да, я так. Кирилл! Сейчас посмотрим, как они будут преодолевать препятствия все. Карусель такая высокая. Ну, все, поехали. Вторая пошла кабинка.
В основном цены 300, 150, детские, совсем детские. А для взрослых 300, 250. Ё-моё, Буратино уже засыпался. Бесплатное фото, фотографирую. Там одна фотография бесплатна, а остальные платные, конечно, идут. Только одна бесплатная. О, смотрите, какие тут розы красивые. Парки белые, ароматные. Мостик. Переходим через речку. Видишь, что эти? Динозавр. Это у нас канатная дорога. Здесь заходишь, наверх пошел через машину, и там еще дальше идешь. О, посмотрите, какая карусель. Вон там наверху люди крутятся. Супер. Сейчас поближе подойдем. За дерево не видно. Вот она. Наверху люди крутятся. Очень высоко. Ой, даже не могу показать, какой высоты она. Вниз пошла. Пошла вниз, спускается. А это у нас автобус с мороженым. Новое что-то. Смотрите, какой красивый. Шикарный. Раскрасили так. Театр. Биби. Вот он, вход. И вот так канатная дорога пошла по всему парку. Машинку заходит туда.